До принятия фондом соответствующего решения будет оглашен конкурс, как это предусмотрено чинного законодательства. И за результатами конкурса уже будет назначен голова глава правительства. Как следует из вышесказанного, десятый далеко не предел. Вскоре в ГИУ проведет конкурс и назначит 11-го с 2010 -го года руководителя Азмола. Между тем нынешний временщик, 40-летний Андрей Шуляковский, цели ставит грандиозные и, прямо скажем, популистские. Я очень надеюсь на то, что вы поддержите Андрея Владимировича. Цели у него очень правильные, по моему мнению. Главная цель – это восстановить то, что, к сожалению, потеряли уже на протяжении последних лет. И производство, производство, еще раз производство. Вот только как новый директор собирается достигать этих целей для всех присутствующих так и осталось загадкой. Впрочем, по-видимому, это является загадкой и для самого Андрея Шуляковского, да и для Елены Спириной тоже. Я сегодня на заводе первый день, поэтому мне надо какое-то время, чтобы разобраться в ситуации. Я еще ни одной бумаги не видел, что есть, где, какие задолженности, только сосуды. Поэтому ну, неделю дайте мне раз, посмотреть, разобраться, и после этого мы будем принимать решение, как мы будем двигаться. Но задача стоит, начиная на запустить завод и начать выплачивать завод. Андрей конечно, нужно время для того, чтобы вникнуть, для того, чтобы понять глубину проблемы и состояние, в котором находится предприятие. Поэтому наша с ним первоочередная задача – это именно разработать вот тот план пошаговых действий, что нужно сделать для того, чтобы завод работал, зарабатывал, процветал, вся задолженность была погашена, и мы шли вперед. Любопытно, что вместе с начальником регионального управления фонда госимущества представлять нового руководителя Азмола прибыл и городской голова Бердянска Алексей Бакай. И он тоже агитировал двигаться вперед. Я третий раз на представлении нового руководителя. Они же никому не верят, и мне в том числе. Понимаете? Потому что говорим одно, а каждый раз хуже и хуже и хуже. Ну, уважаемые слова, да, понимаю пришел, вас. Пришел, понимаю пришел, вашу пришел, все, на, позади, на сегодняшний пришел, день, ну, знаете, душевную такую тягость на душе. Скажите, да сколько же можно обещать одно, а делать другое? Ну, давайте мы объединим наши усилия и давайте делать благополучие. Наметим пошаговый план наших действий и давайте двигаться вперед. Спасибо. Вот так. Сначала деньги, а потом вперед. Эта фраза, как никакая другая, аккумулирует в себе мысли и чаяния озмоловцев. Большинство из них прекрасно понимают, что для возрождения предприятия нужны инвестиции и немалые. Но, наверное, уже никто из них не верит в то, что фонд госимущества найдет возможность инвестировать средства в спасение умирающего государственного предприятия. После ухода Стакурского вот этот директор, председатель правления 10-й, я посчитал, ровно десятый, юбилейный. Вы сейчас сказали, мы до понедельника сделаем план. Какой план? Завод за рост травой. Чем будем косить? У него что, есть деньги бензин купить и людям дать 100 гривен хотя бы, чтобы косили? Где, откуда деньги возьмутся? 100, каждый, каждый проходит новый этот самый руководитель, временно исполняющий, и каждый обещает, обещает, обещает. Обещания кормят, а Подвижек никаких практически нету. Городской голова пытался всячески подчеркнуть, что единственная его забота интересы трудового коллектива. Но желание работника возможно получить конкретные ответы на свои вопросы вызвали целую бурю негодования со стороны мэра. Если вы сюда пришли как руководитель, у вас есть какой-то план? Уже есть. Потому что просто так, если человек не подготовлен, я бы сказал, ребята, не надо. Зачем нам не надо? Нам просто простой вопрос. С каких средств и какие суммы будут гаситься зарплата за должность? Когда? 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 Сроки. Везде сроки стоят вопросом. Когда будут внесены и какие средства для модернизации завода, потому что без этого мы не запустимся. У нас оборудование, все пришло почти в негодность. У нас газовый счетчик рабочий? Нет, Нет нам надо запускаться на полную трубу. То есть, чтобы запуститься, нам надо выходить хотя бы на 80% мощности. Для этого надо не один десяток миллионов на сырье. Какие планы я это все? все? И сроки, когда мы начнем получать текущую заработную плату. Это таких можно говорить, когда я только пришел, и ничего не видел. Получается опять та же самая ситуация. Ставят руководителя, он все изучает, руководителя снимают, ставят руки. Что, что, что вы что предлагаете? Просто Что вы предлагаете конкретно? Что это за такой вот непонятный разговоры? В общем, загали ничего конкретного. Пришел, минуточку, года, ничего конкретного. Минуточку. Пришел руководитель. Уже есть факт назначен. Нам надо что то сделать? По максимуму с этого взять пользу для коллектива. Уж как умеет Алексей Анатольевич поиметь пользу и далеко не для коллектива, бердянцы хорошо знают. Нас банкротят с 2010 года. Интересно, кто и интересно, зачем. И наша проблема – это не последний полтора года. Все предыдущие годы сюда ставили руководителей, Мы пытались им помочь. Вы к нам приходили, обещали, мы вам поверили, мы запустились, не получили ни предыдущего, ни следующего. Было, вы приходили сюда, люди это помнят. Впрочем, Алексей Бакай предпочитает вспоминать более давнюю историю, когда Азмол был еще успешным предприятием. А вот нести ответственность за день сегодняшний, он никак не хочет. Да и по закону не может. Я помню те времена, когда я был председателем наблюдательного совета на заводе «Азмол», который развивался, и мы делили 25 миллионов прибыли, заработали, и думали, сколько оставить амортизационных отчислений на восстановление основных оборотных средств. Я немножко в этом понимаю. Когда я был... Я... Минуточку, минуточку. Поэтому, поэтому вы приходили, вы обещали. Все то, что надо от городской власти, делала, делает и будет делать для того, чтобы было. На этом точка. Давайте дальше. Что вы сделали? Я не знаю, что вы сделали. Хорошо угу. или плохо, это коллективу решать, потому что я вас я не знаю. Да, можете, слава Богу. А городская власть, согласно закону государственных предприятий статья 6, не имеет права утручать господарскую деятельность. А все, что остальное надо, делали и делаем. Ух ты! И последнее то, что случилось на Ух ты! В апелляционном суде, то все получилось благодаря вот им и нашей маленькой помощи, которая сыграла очень важную роль. Откуда же взялась такая забота об Азмоле? Откуда взялось такое рвение и желание сохранить за предприятием статус государственного? Отчасти сам Алексей Бакай поведал об этом. Но, похоже, дело тут не только в политике и в навязчивом желании хоть как-то навредить политическому оппоненту. Вероятно, у Алексея Бакая присутствует и желание спрятать концы в воду, чтобы дальше не всплывали факты деятельности на посту заместителя председателя правления Азмола по коммерческим вопросам собственного сына Дмитрия. Предприняли мы все правильные и совсем правильные рычаги для того, чтобы суд в Харькове, в Донецкой операционной, не выиграл Александр Сергеевич. Мы все для этого сделаем. Я вам это открыто заявляю. Я все сделал для этого. И буду дальше делать. Меня жаба не давит, если кто-то покупает машину, строит дом и так, только не убей, не укради. И не граб то, что не положено. Очередная оговорка Алексея Бакая по Фрейду. граб только то, что положено. И, конечно, существующая ныне на заводе ситуация совсем не нравится бердянскому градоначальнику. Процедура ликвидации незаконна. Кто вам сказал, что завод будет вырезан? Ну вы об этом заявляете везде. С чего вы решили, что завод будет вырезан? Нет. Если не было а охрана, уже завода не было. То ли дело, когда заводом рулил управленец, поставленный фондом госимущества. Участок Астрола это был последний участок, который был модернизирован и построен на заводе именно как производственный участок. На данный момент у нас есть производственная база, цех, есть резервуарный парк. Между резервуарным парком и цехом должны идти магистральные или там рабочие трубопроводы. Они просто почему-то вырезаны. То есть это уже утиль. Или нужна конкретная копейка для того, чтобы этот участок восстановить. Тупо он лежит, вырезается оборудование, вывозится это все. И тогда тут даже, даже мой, ну это был у нас там один деятель, вырезалась, дипломат загрузил, отвез даже войну деньги. И было ни клятый, не мятый. так что вот это я вижу, что пока это все будет, мы ничего не добьемся. А, а, кому это неизвестно? Кому это неизвестно? И мы, и мы, тут, и мы тут начинаем комедию строить. И какие-то там басни друг другу рассказывают. В общем, судя по всему, отмена через суд процедуры ликвидации и сохранение азмолом статуса государственного предприятия тешит душу лишь самого Алексея Бакая. Что же до работников завода, то иллюзии они давно не питают. И мы начинаем рассказывать, мы на суде, ну победили, дальше что? Зачем? Я считаю, что фонд госимущества, мы не нужны фонду, они только могут вот здесь выступать на трибуне. Видите, даже получается, и, и сам не дам, и другому не дам. Не хотят они нас и отпускать, и в то же время запускать, говорится.